Баллада о незаданном вопросе. Спустился Бог на землю темной ночью, чтоб посмотреть, как ночью спит земля. Коснулись заморозки где-то лысой почвы, и где-то и не лег на стапеля. И было очень тихо, очень-очень, в тот поздний или ранний миг и час. И было в небе много белых точек. Они застыли, не дрожа, не мчась. Возможно, и не Бог, а просто ангел, седое облако, прозрачный первый снег. В просвете месяц выплыл бумерангом, вернулся, никого не сбив, во сне. Мне показалось, что зима пришла на землю, и вместе и с нею ожидание и свет. Хотелось ласки, детского веселья. И опять забыл спросить совет.